Салам алейкум, Даслар. Мы в Дубае, в городе, где все самое-самое-самое. Самый большой молл, самый большой в мире аквариум и, конечно же, Бурдж-Халифа. Самое большое в мире здание. Можно ли за 20 лет превратить пустыню в роскошный цветущий мегаполис? В это сложно поверить, но Арабские Эмираты доказали всему миру, что человеку это вполне под силу. Увидеть ближневосточное чудо я отправился в Объединенные Арабские Эмираты. Первый и самый главный пункт назначения – Дубай. Знакомство с роскошью и величием ОАЭ начинается еще в Москве, при входе в роскошный двухпалубный лайнер А380 авиакомпании Emirates. Основанная 25 марта 1985 года, маленькая частная авиакомпания сегодня признана одной из самых лучших авиакомпаний мира, представляющей своим пассажирам самый широкий спектр услуг в мире. А многие туристы специально выбирают рейсы с транзитом через Дубай, чтобы прикоснуться к прекрасному. Мне посчастливилось лететь в бизнес-классе. Здесь идеально все. От роскошных кресел и изысканного меню до просторного бара и бесплатного скоростного интернета на протяжении всего перелета. Ну что ж, друзья, мы в баре. В баре непростом, в баре в полете. В полете замечательной авиакомпании Emirates. В новом, новейшем самолете Airbus A380. Двухэтажный, совершенно великолепный самолет с душем на борту. Естественно, с баром и зоной отдыха. Где ты можешь релаксировать просто везде, на всем пространстве этого самолета. И это очень круто. Тут замечательные бортпроводницы. Вива Италия. Чао! Emirates first. Особая гордость авиакомпаний – это, конечно же, их персонал. Созданный из представителей 135 национальностей и разговаривающий на 55 языках, задача которого – сделать ваш перелет незабываемым и максимально комфортным. Авиакомпания Emirates – совершенно замечательная и волшебная компания, в которой можно встретить настоящих земляков. Хотел бы я вас познакомить с нашим крымско-татарским парнем, настоящим джигитом Февзи. Февзи, передай привет всем нашим крымским татарам. Салам алейкум, передаю привет всем крымчанам из Emirates. Да, Emirates First, it's very nice company. 5 часов пути, и я на месте. Сказочный и роскошный Дубай – самый шикарный и ультрасовременный город Ближнего Востока, который смело можно назвать туристическим бриллиантом. Здесь гармонично сочетаются старинные мечети и новейшие архитектурные сооружения, извилистые тихие улочки и скоростные магистрали, песчаные пляжи и модные бутики, арабские и европейские традиции. Свое знакомство с этим невероятным городом я начал с самого высокого небоскреба в мире – Бурдж-Халифа. Этот небоскреб побил мировые рекорды по количеству этажей и высоте здания. По своей форме он напоминает сталагмит, а в основе его дизайна лежит облик пустынного цветка. Большую часть площади здания занимают офисные помещения, но есть и отельные номера, а также роскошные квартиры. Общая высота башни составляет 828 метров. На 124 этаже находится смотровая площадка, доступная для посещения любому туристу, оплатившему стоимость входного билета. С нее можно увидеть весь город с ее окрестностями и островами. Вот мы и поднялись на Бурдж-Халифа, и теперь будем наслаждаться прекрасным видом. А он, правда, завораживает, он просто потрясающий.
Кстати, рядом с небоскребом находится знаменитый на весь мир музыкальный фонтан Дубай. Один из самых больших фонтанов на планете. И с минуты на минуту начнется шоу поющих фонтанов. Это будет зрелищно. Я редко задерживаюсь подолгу возле какой-то достопримечательности, но этот фонтан настолько интересен и разнообразен, что здесь я провел несколько часов. После посещения самого высокого здания в мире и самого большого фонтана меня ожидала прогулка по самому большому в мире торговому центру – Дубай Молл. Общая площадь центра составляет более 1 миллиона квадратных метров. С самого порога в этот торговый центр у меня начали разбегаться глаза. И было абсолютно непонятно, куда идти и что смотреть. В этом торговом центре есть все, что может только захотеть самый искушенный покупатель. Бутики известнейших брендов, автосалоны, мультимедийные центры и бесчисленное множество кафе и ресторанов любой кухни мира. Стоит отметить, что именно в этом торговом центре собрано самое большое количество эксклюзивных вещей. Это понятно, ведь мы в одной из самых богатых стран мира, где непременно должно быть все самое-самое. К числу уникальных сооружений, разместившийся под крышей Дубай Молл, относится крупнейший в мире крытый аквариум, в котором можно увидеть более 33 тысяч рыб и морских животных, в том числе акул и скатов. Я не мог упустить возможность побывать в нем. И вот с этого тоннеля мы начинаем просмотр аквариума в Дубае. Нам обещают совершенно потрясающие виды. Через чашу аквариума, которая вмещает 10 миллионов литров воды, проходит туннель, застекленный сверху, так что посетители могут с близкого расстояния рассмотреть обитателей аквариума, проплывающих прямо над ними. Также здесь находится центр открытий, где можно подробнее ознакомиться с жизнью морей и океанов. Но если арабы смогли построить такие величественные здания, то можно ли в пустыне создать цветущий оазис? Конечно же можно, и этот оазис называется Dubai Miracle Garden. Следующим утром я отправился именно туда. В дубайском саду Miracle Garden находится самый крупный в мире цветник. А сейчас мы находимся в Dubai Miracle Garden. Парк цветов, совершенно великолепный, с очень красивыми композициями. Здесь на площади 72 тысячи квадратных метров произрастает более 45 миллионов цветов, которые оформлены в разнообразные скульптуры и клумбы. Одна из самых известных скульптур – это самолет Airbus A380 авиакомпании Emirates, который был построен в масштабе 1:1 и полностью покрыт живыми цветами. Издалека создается впечатление, что это настоящий самолет. Именно на таком 380-м мы сюда и летели. Очень круто. Самолет позади меня является самой большой цветочной конструкцией, которая вообще существует, и это сертификат, который это доказывает. Цветущие пирамиды, звезды, беседки, сердца – все это завораживает мой дух. Парк, наполненный яркими экспонатами, больше похож на выставку живого искусства, а не на туристический объект. Посетив сад, я ни секунды не сомневался в том, что стал свидетелем чуда – мега-сада в центре пустыни. Все время, что я был в Дубае, я удивлялся и задавался вопросом, как они смогли сделать это. Лучшие и самые безопасные в мире дороги, самый лучший сервис в мире, самые большие и высокие здания, торговые центры, самая лучшая в мире авиакомпания. Здесь создано человеком все самое-самое. И всего за 20 лет. А
Сейчас будем пробовать один из местных специалитетов. Это мороженое на основе молока верблюда. Ну, это как минимум необычно. Именно такие в Дубае автобусные остановки, чтобы ожидание своего автобуса было максимально комфортным. Знакомиться с традиционной арабской культурой и архитектурой я отправился на золотой рынок Gold Souk, который также является и рынком специй. Gold Souk – большой фешенебельный рынок, расположенный в центре Дубая, в котором на продажу выставлена золотая продукция 400 магазинчиков. Посетители рынка могут увидеть здесь изделия всемирно известных ювелирных компаний, а также и традиционные восточные украшения из золота в слитках. Кроме того, на рынках представлен широкий ассортимент разнообразных изделий из жемчуга и драгоценных камней. Стоит отметить, что масштабы и выбор украшений здесь превосходят все золотые рынки в мире. Несмотря на то, что рынок является старейшим в Объединенных Арабских Эмиратах. Правда, и цены здесь отнюдь не демократичны. Но по традиции здесь приятно торговаться. И стоимость продукции без проблем можно снизить на 30-35%. Gold Souk – это не только торговый объект. Это своеобразная историческая достопримечательность, которую, путешествуя в Дубай, стоит обязательно посетить, чтобы увидеть роскошь современного Востока. Looking like chef. Look the mirror here. New president of Dubai. Oh, why not? Отдельно стоит поговорить об арабской кухне. Тем более, мне, как мусульманину, очень интересно, что принято кушать там, где зародилась наша религия. Национальная кухня ОАЭ сформировалась под влиянием религиозных особенностей государства и природно-климатических условий. Эмираты – мусульманское государство, в котором не едят свинину. Поэтому в мясных блюдах здесь используются говядина, телятина, птица, козлятина, рыба и яйца. Традиционная арабская шаурма, легендарная закуска мезе, состоящая из хумуса, вегетарианской самсы и фалафеля, вкуснейшая арабская пахлава – все это ожидает настоящих гурманов в Эмиратах. Традиционный арабский вечер не может пройти без арабской кухни. В данном случае это арабская закуска мезе, в которую входит традиционный арабский хумус, салат табуле, сарма вегетарианская и сырные роллы. А также блюда, шашлычки тикка с картошкой фри и закуска. Приятного аппетита! Аштатоус. Особое место в арабской кухне занимает кофе. Здесь его пьют все и везде. А особый вид обжарки приобрел известность под названием арабика. Дубай – это не только один из самых богатых и величественных городов мира, это еще и один из известнейших курортов мира. Поездка в Объединенные Арабские Эмираты наполнена всякими сюрпризами. И, собственно, еще одним сюрпризом стала встреча с моим замечательным другом из Турции, Бельгии, который является по совместительству мужем моей лучшей подруги Эльвиры Оскан. Эльвира Уста в прошлом, замечательным фотографом, режиссером и, собственно, огромным боссом, которая была боссом моего клипа на песню, которую Бельгия нам тоже помогал записывать. И, в общем, я очень рад видеть этого человека, и тем более здесь, в такой замечательной стране и таком замечательном красивом городе. Исследовать возможности пляжного отдыха я отправился в район Джумейра. Что ж, выйдем за Дубай и клубную жизнь Дубая, которая здесь круглосуточно. 24 часа в сутки местная молодежь отдыхает на лучших местах, таких как это, Zero Gravity. Джумейра является одним из наиболее дорогих жилых районов Дубая.
Еще 30-40 лет назад здесь проживали лишь несколько десятков местных рыбаков со своими семьями, иностранные рабочие и мелкие торговцы. Вы знаете, про то, что арабы живут в кайф, это правда, потому что, именно такие люди, живущие в кайф, в свое наслаждение, создают такие замечательные места посреди города, чтобы люди могли релаксировать каждый день, потому как оно открыто 24 часа в сутки и 7 дней в неделю. В настоящее время этот район застроен виллами, крупными супермаркетами и туристической инфраструктурой. Близ пляжей в последние годы возведены роскошные отели-небоскребы, в том числе всемирно известный Бурдж-Аль-Араб. Позади меня еще одна достопримечательность Дубая, Бурдж-Аль-Араб, который является символом Объединенных Арабских Эмиратов и самым узнаваемым брендом. И именно этому отелю присваивают 7 звезд. Моей мечтой детства было побывать в настоящей аравийской пустыне. И Дубай подарил мне такую возможность. Покорять дюны и барханы я отправился в Дубай-сафари, прямо в аравийскую пустыню. Дубайское сафари – это один из видов экстремального туризма, который представляет собой поездки на внедорожнике по барханам пустыни ОАЭ. После обеда в гостинице меня ждал роскошный джип, на котором мы отправились в таинственное пустынное сафари. А сейчас самое время направиться в сафари на джипе с прекрасным водителем арабом. Это было невероятно. Машина на скорости выезжала на дюны, затем спускалась боком, разворачивалась в заносе, а песок стремительно вылетал из-под колес, как струи воды. Во время сафари я получил просто непередаваемые впечатления. Высота некоторых дюн была не менее 50 метров. Из таких высот открывался великолепный пейзаж. По пути случались и остановки, чтобы дать туристам возможность сделать фотографии, а двигателям джипов немного остыть. А теперь в арабской пустыне нас ожидает ужин, кальяны и, конечно же, яркое шоу. Ближе к вечеру нас привезли в бедуинскую деревню в пустыне, где можно было покататься на верблюдах, спуститься по песчаным горам на сноуборде, отведать традиционные арабские блюда, полюбоваться танцем живота и покурить кальян. Все, кто собирался в Дубай, просто обязаны посетить это сафари. Ведь именно здесь ты начинаешь воспринимать Восток именно таким, какой он есть. В ОАЭ есть еще одно место, которое я не мог не посетить. Это большая мечеть шейха Заеда. И находится она в столице Объединенных Арабских Эмиратов, в городе Абу-Даби, что в 2 часах езды на машине от Дубая. Арендовав машину в Дубае, мы решили съездить в Абу-Даби, посмотреть сам город и, конечно же, легендарную мечеть шейха Аль-Заеда. Второе название этой достопримечательности – Белая мечеть. Это настоящее чудо и одно из наиболее удивительных сооружений ОАЭ. И она входит в 6 самых больших мечетей мира. Сейчас мы находимся у самой знаменитой мечети не только в Объединенных Арабских Эмиратах, но и в мире. Это мечеть Аль-Заед, Гранд Моск. Совершенно великолепная белая мечеть. Туристы со всех концов земли толпами стекаются в Абу-Даби только для того, чтобы своими глазами увидеть все великолепие и роскошь этого поистине уникального строения. Притягательно само по себе сооружение. Белая мечеть также имеет свои личные достопримечательности. Самые популярные из них – это удивительный не только благодаря своему внешнему виду, но и внушительным габаритам ковер, который является самым большим ковром в мире. И комплект из 7 люстр, главная из которых считалась самой большой в мире вплоть до 26 июня 2010 года. Она весит примерно 12 тонн, достигает 15 метров в высоту и 10 в диаметре. Сложно передать словами, какие чувства я испытывал, находясь в этой мечети. Это поистине одно из самых светлых и притягательных мест на земле.
Бар. Хотелось бы познакомить вас с замечательной девушкой, которая уже 11 лет живет в замечательном городе Абу-Даби и работает, собственно, здесь, с которой нам посчастливилось встретиться на борту Etihad Airways, да, и где было совершенно великолепное обслуживание благодаря именно таким красивым девушкам, нашим, восточным. И вот хотелось бы, чтобы ты передала привет всем нашим татарам сейчас. И, в общем, всем привет. Отлично, так и сделаем. Сейчас Селямнар. Моя поездка по Объединенным Арабским Эмиратам подошла к концу. Мой путь домой лежал через Дубай, где меня вновь ожидала встреча с самой лучшей авиакомпанией в мире. Отдельной частью жизни Эмиратов является ее авиакомпания Emirates, которая предоставляет лучший сервис в мире. И на данный момент мы находимся в бизнес-класс лаунже, которая просто тепло встречает всех ее пассажиров. И тут, правда, очень круто. Но за эти несколько дней я понял одну особенность Арабских Эмиратов. Это страна, где безумно комфортно жить и вести бизнес. А по уровню безопасности это одно из самых спокойных стран в мире, в которой находится все самое в мире.